Там, в принципе, жеребьевка нормально, ничего там сложного, я считаю, нету. Из тех шести команд, которые нам могли попасть на этом этапе, я считаю, там только единственная команда выделялась своей, ну, по крайней мере, именем своим, это Варшавская лега, все остальные команды, на мой взгляд, примерно одинакового уровня. Поэтому я думаю, что при соответствующем настроении этот двухраундовый поединок с швейцарским клубом. Как я, как мне представляется, проблем с проходом в следующий этап соревнований быть не должен. Хотя сейчас надо, наверное, сделать, сказать дежурную фразу о том, что в Европе слабых соперников не осталось на всякий случай, чтобы оставить себе пути для отхода вот, на случай неудачи. Но я не хочу в это верить, и я практически не сомневаюсь, что этот соперник нам позвал. Скажите, удалось ли вам встретиться с представителями швейцарского клуба? Да, мы разговаривали с генеральным менеджером этого клуба, там решали технические вопросы по поводу того, как они будут пребывать в Днепропетровске, в Деселице, там ну, всякие там нюансы такого плана, и в том числе и по нашей поездке на ответный матч. Скорее всего, там у нас возникнут определенные сложности, потому что э, в городе, в котором они предполагают играть матчи, это даже будет не Белинцово, а Лугана, там один из э, ближайших, ближайших городов, там нет аэропортов. Мы сейчас рассматриваем вариан вариант о том, что мы будем наверное, э, лететь самолетом либо в Милан, либо в Цюрих, а оттуда добираться автобусом, причем это достаточно длительное будет путешествие. Ну что сделаешь, жребий, корица, не выбирает, поэтому придется идти на эти трудности, преодолевать эти трудности и выезжать на ответный матч со швейцарским клубом. Скажите, будут организованы поездки болельщиков поддержки, скажем? Пока это преждевременный вопрос. Я думаю, что в принципе мы всегда организовывали такие поездки. Вот. и я не вижу причин, по которым можно в этот раз их не делать. Вот. Но конкретики пока нет.